Всем привет, с вами канал Шакалин. Сегодня мы будем играть Метель. Все 3 главы будем проходить. Так, с первой главы. Нужно выбираться отсюда. Начинаем. А я забыл пароль. Так. 49 вроде 07, да. Нет, нет. Нужно поскорее вернуться в клетку. Вроде 4907. Да. Все. Главное, чтобы не заметил, что его не Не заметил. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не Все так, так. тут все, уходи. Видимо, показалось. Убираем вот это. Так, ага. Угу. Нет. Так, все. Выключаем быстрее, ё-моё. Все отлично. Нету тут никого, не было. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, все. Все. Сейчас пройдем эту главу. Все, сейчас он придет. Ну тут у нас все на месте, кроме ванны. Сейчас он несет нам этот ключ. А? Так, погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Все. Уходи, все, нет тут ничего. Видимо, показалось. Нет. Да. Все. Ну что такое? Все, сейчас лифт нам приедет. Давай, быстрее. Так, все. Он приехал к нам.
Все, пока, маньяк. Ворвался, все, у меня нет. Где ты, черт возьми? Уехал от тебя я. Так. Будь ты проклят! Открываем. Все, все. Так, все отлично. Продолжить. Теперь Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Так, лом тут уже. Нужно поскорее найти выход. Так. Один, 6, 3 вроде бы. Тут ничего нет. Так. Растапливаем лед. Маньяков зовут Фрэнквуд. А, мы даже не включили ее. Нет. Что за шум? Ой. Что ты делаешь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Фух. Надеюсь, ничего не забыл там. А? Я боюсь даже. Погоди-ка. Ну, будем тут стоять, если чё. Здесь кто-то был? Ну, Наконец. все на месте. Все. Очень даже хорошо, что все на месте. Все, уходи отсюда. Это-то задвинь, господи. Так. Так. Ты что тормозишь-то? Так. Ага, все.
Твою же. Мать. Все отлично. Надеюсь, ничего не заметит все-таки, да? А? Тут меня не было, я так сидел. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Вот тут прям можно просунуть. Ну, сюда вылезть. Угу. Предохранитель. Так, отлично. Нет. Так, я не помню, какой тут этот был. Так. Не помню уже, какой пароль тут был. Ну, 24 вольта, да. А, все, вспомнил. Аришка, ты чё? Кто это там шумит? Да это там шумит. Жертва твоя. Иди отсюда вообще. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Все, ждем, когда он просто Макс сюда придет. Ага! Где ты, черт возьми? Так, все. Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Мы сейчас свалим.
Погоди! Сейчас открою! Давай, бегом. Спасибо. Все, Я уже думала, не выберусь отсюда. И бежим подальше от этого места. бежим просто. Дальше Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Ага. Сделаю вид, что ничего не происходит. Что так тормозит, интересно? Все, ничего не заметил. Друзья, короче, у меня тут прервалась камера. Короче, мы сегодня уже проходим с приглавной метели, вот. Давайте походить. Из-за этого видео. Ну ладно, я совмещу там. С помощью приложения, если что. Так, сейчас будем смотреть кодик. 1 привычный. Ага. Кусачки. Но сначала кое-что сделаем. Никуда. Все, вроде бы ничего не забыл. Ну зачем ты туда идешь? Ну там нет ничего. Отвечай, нет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Молодец, все проверил. Иди отсюда. Побыстрее не можешь просто? Вот там за этим окном первая голова, кстати, ребят. Я не знал. Ее видно, кстати, в первой голове. ВДшка. Да. Для ржавых. Чё? Давай. Капкан это плохой, а? Включаем светик. О. Казалось. Так, там надо нам открыть ящичек. Быстренько. Что у нас тут пора. Все. Иди сюда.
Да, он ничего не заметит, если он к нам идет. Даже? Да. Так, погоди-ка. Тут все выключено. Что-то здесь не так. Все так, иди отсюда. Вроде все на месте. На месте, да? Так. Иди отсюда быстрее. Не можешь быстрее? Топор есть? Потом проверим. Нету времени. Лазить. Ага, все. Так. Опять он к нам идет. Там ничего не заметит. Все выключено, все. Я к нему даже подойду. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Я же говорю, все на месте. А ты что ходишь, проверяешь? Все. Так. Потихонечку, чтоб капкан. Так, все. Выключаем тут. Все. Стул берем. Так, ладно, все. Ставим стул, где был, чтобы этот не заорал. Смотрим, что тут. Ага, вот уже вижу. Сдвигаем вниз. Сдвигайся. Угу. Все, отлично. Уже все прошли. Не сказать. Что это там? Ставь лампу. Выключай свет, ты чё за него? Придурок. Ой, темнотик, я успел. Уже испугался.
Так, ладно, все. Не заметишь. Погодите-ка. Там ничего нет. Что-то здесь не так. Ну вот, все. Сюда на месте. Так, все. Убираем. Убираем оттуда ключ. А чемодан? Включаем свет тут. Тут есть что-нибудь? Тут только записка. Все. Отличное место, чтобы спрятаться. Отлично, мы сейчас пройдем игру все части метели. Ну не в одном видео, но я совмещу. Как бы сказать, можно в одном. Запереть его, поднимется на чердак. Давай. Так, все. Сейчас пройдем отсюда. Все, 12:43. Всем пока.